Всем привет, ребята! Я играю в эту игру, и я сейчас буду рубить, естественно, дерево. И я думаю, нам бы увидеться лучше бы, когда я уже все прокачаю. Ребята, вот у меня уже есть много дерева. Сейчас поставим свою первую кровать, апгрейдим нашу скамейку, как перевод называет ее. Ну или точнее верстак. Пошлите спасать ребенка Китса. Где Кит? И что? Сейчас его спасем, добежим и его спасем. А иначе мы не проживем много дней. Мне это уж не нужно. Мне нужно просто вам показать, что добавите сюда. Ну, впрочем, сейчас я пойду заберу ребенка. А иначе что? Что иначе? Будет пипец. Надо мне еще где-то кровать поставить железную, чтобы было пока что на первый день максимально умножитель дней. Ну, все, я все поставил как раз. Ох ты ж, какое везение. Ой-ой-ой, как же везет мне. Ага, поели мяско. Ждем теперь дня. День, наступай быстрей. Уже день настал как раз. А что дальше так? Кроличью ножку еще не надо тратить. Я уже все взял хороший мешок. Теперь я лутаюсь в этом адском биоме. Тут есть что взять. Кстати, вы знали, что можно настраивать самим, типа, как вам это объяснить? Какой хотите биом? Это было бы прикольно, согласитесь? Ну и где же это, как это называется? Ладно. Все, я все взял, да? Я все взял. Блин, а что я плохо говорю? Что-то странно. Вот такой у меня лов. Ох ты ж, уже какой уровень? 4-й уровень огня. Костра. Что у нас компас ставим? Я нашел эту странную новенькую постройку. Сейчас ее залутаем, если что. Окей, ребят? Окей, ребят. Только надо костер сначала апнуть и все. Фух, надо еще будет где-то маленького ребенка спасти. Еще одна? Вау, это еще одна. Там культист сюда упал. Он сейчас сначала убью одного культиста, правильно, оказывается, говорите мне культист. Культиста я сейчас убью. Не надо выпендриваться. Не надо убивать невинных людей. Ладно, это всего лишь маленькая детская игра. Как что оккультистам смерть. Ладно, чтобы они просто проиграли. Почти они умрут. Ладно, мне как будто... Лучше я открою, блин. Лучше открыть сундук и все. И потом идти отсюда нафиг. Да, канистра. Ладно, мне нужно вниз спуститься. Ладно. Пошлите отсюда. Эти канистры мне не взять, кажись. Оккультисты на меня напали. Фух, ребят. Ребят, мы спасаем сейчас уже... как этого? Кракен Кида. Сейчас мы его спасем, и все будет найс. Найс прям будет идеал. Давайте, ребят. Давайте, отстаньте. Упадите, не знаю. Просто хватит. Просто покойтесь с миром, альфа-волки. Ага, сейчас Блин, я взял мясо вместо ключа. Открываем дверь. И сейчас заходим к мелкому, берем его в мешок и открываем сундук. Что же оттуда у меня выпадет? И мне выпадает револьвер. Ладно, я ценю оружие. Это полезно в этой игре. Пока что я его сюда поставлю. Ребят, я все-таки, как я вам и обещал, вот мы пошли на эту крепость. Вот я у нее уже зашел и залутал. Ну как из этого залутал хотя бы одного культиста. Теперь идем наверх. Блин, тут ни хрена не видно, я упал. Почему? Ага, почему тут так темно, блин? Хотя бы у меня есть... Ой. Здравствуйте, я к вам тут, вы даже уже боли не чувствуете, да? У тебя булава, может это просто обычная игра и все?
хватит придумывать. Угу, открываем сундук. Когда мы его откроем, будет найс. Уже открыли, я там револьвер. Берем только патроны. Кушаем мяско. Пропустить. Нам надо подкрепиться, чтобы не умереть с голоду. А иначе будет очень плохо. И я, скорее всего, даже такое видео выложу. Ой-ой-ой, как немного, конечно. Я так хорошо залутался, ребят. Надо еще угольки хотя бы, это самый отстой. Сейчас мы прокачаем костер, да? Апнули костер до 5-го левела. Сейчас нам надо еще закинуть 4 канистры и будет найс. Ребят, говорю вам, будет прям полный найс. Да ладно, кидаем. И, ребят, я решил убить мамонта. Как бы это странно не звучало. Я его убил уже, к счастью. Блин, я промахнулся. Что лучше копьем тебя, ребят, загасить? Все, у меня все есть. И пошлите, ребят, опять сюда. Тут есть. Охренеть, мне из этого это выпало. И 1 гем. Но это полезно. Угу. Как же я не люблю эти грозы. Надо убить этого волка. А то он мне не даст открыть сундук. Умри, угу. Он умер. Все равно, да уж не живое существо. Так что открываем. Гигантский мешок. Прикольно. И пошли. Иди сюда сейчас. Если мы прокачаем. Ладно, это будет найс. Я очень рад, ребят. Ура, ура. Я так сказал, как будто я NPC. Но нет, я живой. Надо было прокачать. Ну ладно, все равно таки я уж рад. Пошлите это. Искать что-нибудь. Какие-нибудь структуры. Пока что я хочу побыть на базе. My bases. Порубим. Я хочу кое-что проверить. Только что задумался. Как раз вот и порублю дерево. Я хочу проверить, как насчет самой отстойной ловушки. Да, вы поняли, да? Для кроликов. Они ли изменили ее? Реально. Надо будет проверять каждую обнову. Это одно дерево кидаем тебе. Угу, съел костер. Угу. И где вот эта ловушка для кролика? Где сейчас, ребят? Подождите, дайте мне найти. А вот все нашел, ребят. Я взял. Куда бы я был? Прямо вот рядом с костром, блин. Идеально, что ли? Идеал. Надо ставить и поставить что-то из этого. Или это все прям сразу. Ладно, пока что морковку кинем. А не все, имба. Очень легко. Поедим 1 стейк. И я спасаю уже следующего малыша. Тоже кракен кит. Я, скорее всего, в этом видео не буду спасать самого последнего ребенка. Это просто лишняя трата времени. Извини меня, Коала Кит, потому что ты никому не нужен. Ты уж мужчина. Я понимаю. Вот, как раз уже мужчина. Ты самый последний ребенок. Ты никому не нужен. Реально, ты бесполезен. Так что я пошел спасать. Дальше мы его кракен кидом. Вот этих медведей, вот этого оленя. На, умри. Проиграй. Да умри ты уже. Я тебе миллион раз должен стрелять. Давай быстрее, быстрее, быстрее. Последний удар. Блин, я не то взял. Револьвер. Блин, у меня мало жизни, надо быстренько, быстренько, быстренько. Ага, я сделал. Сейчас мы убьем этого вонючего альфа-волка. Ага, сейчас надо убить обычного волка. Было просто легко его убивать. Умер обычного волка. Все, пошлите, сейчас мы спасем. О, тортик. Обожаю тортики. Взяли тортик и пошлите. Мне это уже не нужно, но там золотой уж есть. Ибо, если мне выпадет какой-то щит-бунт, вот этот щит-бунт будет отстой. Кунай. Класс. Это реально класс. Не так уж и плохо. Ох ты ж, это что, лесопилка типа? Типа для чего? Это что у нас еще за домик? Что
что за домиком? Привет. Пока. Ага, берем. У нас все равно уже есть винтовочка. Кайф. А что у нас тут? Ребята, что это такое? Уголь. Тут половина этот уголь мне вообще нафиг нужен. Ага, берем в мешок мои стульчики. Сейчас поменяю вот сюда. И берем. Ага, еще смотреть надо будет этот дом. Что у нас тут есть? А вот это что? Это надо срубить. А как? Хороший топор, да? Где его хитрожопый? Ага, ребят, я уже вернулся к себе на базу. И я думаю, я, скорее всего, уже заканчиваю видео. Не хочу делать очень долгие видео. Опять даю покушать костру и буду сейчас кушать. Ах, мои живота, вкусная еда. Ням-ням-ням-ням. Ага, все, я немножечко поел. Я все равно все съем. И, даже еще не съел. И сейчас всем пока что. Сейчас я уж повеселюсь, ребята. Я не могу без веселья. Прощайте. Мне уже не нужно, все равно я заканчиваю видео. Еще раз всем пока, ребята.